Давайте нашу главную задачу определим, чтобы у нас выборы прошли, и прошли честно, и с максимальной явкой. Самое главное. Чем, чем больше будет явка наших избирателей, тем честнее будет выбор. Контрольная, контрольная комиссия по контролю за печатью бюллетеней была создана. Создана в соответствии с законом. Понятно. От представителей... — Два Трех фракционных партий. Если представитель партии блока Петра Порошенко решил, что не нужно присутствовать на этой комиссии, но я на это решение никак повлиять не могу. А как остальным фракциям быть? Комиссия остальные работала. Фракции. Она Свои, вы, вы согласны, что мы предлагали вот это все приостановить завтра если... избира... избрать а конечно. Да, если, да? если, если у вас есть недоверие к тому, что напечатано, мы да. можем просить представителей типографии, чтобы да. они распечатали любые две-три mm -hmm. пачки. пересчитывать їх. Ми ми дівчата, ми ретельно, ми не за Василі Николаевич, Василі Николаевич, давайте на питання, lepidno до закону о Там, подождіть. Якщо входять представники народу, давайте слухаємо. Що Що маєте? А ви забезпечили іншим право бути парламентським фракційним Партіям, що представлені в міській комісії, Коли брати цього участь. у питання Це вже правовий процес. Да. Далі, це далі Ча? ваше право оскаржувати. Давайте, Давайте до, дослухай, до кінця, так. далі, якщо є бажання е, перерахувати якісь пачки бюлетенів, то це є це можна Давайте зробити більше, за допомогою да. представників географії, тому що у нас немає права прикасатися до бюлетенів. Дело все в том, что вот это все, все было что бы ваше хорошо, ваше... все было бы хорошо, если бы у нас не было бы подозрений, что не то, что здесь что-то нету напечатано, здесь то, но мы подозреваем, что есть второй комплект вот таких же бюллетеней, Которые... Ребята, поэтому мы не тут... мы не успеваем поменять полностью цвет, да, макет. І так, і так все з початку процесу. А тому що ми да. не контролірували. Дві це вони не були з порушенням, валялись тут, да, стоїв. <плес> <тут, плес> ніх ніхто хто не брал, охороняв, хто і це зафіксовано. Да. Так в присутності дуже великі. Це говорила, ми не эти за охороняємо ті віші. Ірина Володимирівна, ви кажете, не було сьогодні одного члена комісії від опозиційного від солідарності. А ми знаємо, що не було і другого члена комісії, коли він залишив. Приміщення так, тому що ми в присутності і на камери під голосний зв'язок розмовляли з ним. Він сказав: не знаю, погано себе почуваю. Я пішов, я залишив і так далі. Приміщення тому, ну дійсно повна недовіра є. Це зафіксовано чоловіка ну, теж є фізичні правильно. Так от нема ми не знаємо, що це розумієте? Ми не розуміємо, чому наприклад бю бюлетені, які нормально виглядають, вони у вас йдуть як брак, так і вони це з браком стали через 2,5 години, коли нас не допускали сюди. Це ми макети. Макеты, вот это эти вот пленки и э, ну, брак, это сами представители типографии вот могут ответить на этот вопрос. Это уничтожено было печати. в присутствии членов комиссии по акту. Мы вам акты показывали. Дорогой вы. Ну, мы Акты у нас есть. Считаете, Сейчас нет, у вас там брака уже было. полно. Да. И это видели на да. в А тот а, а, то, то, а, а то, а брак уничтожаться будет тогда, когда... Когда? 15 или 15 когда 15 партий, когда? когда будет... Нет, нет членов да. комиссии. Как Я когда он будет уничтожаться? Когда будет вся когда члены комиссии, мы сами... вы своих работодателей боитесь больше, чем народ. Я предлагаю нам с вами все-таки здійснити перерву для фізичного відпочинку і зустрітися на засіданні комісії, яке сьогодні вже пройде в 16:00. По чому о 16:00? Тому що время для отдыха все равно нужно. А оно А, ну, а ну, може а може без вас заступник секретар зкликати засідання. Ви можете відпочивати і проводити засідання без вашої присутності. Чому ви не Делегуйте ці повноваження заступнику та, та секретарю. Ну, то вже не будемо проходити. Ці... А що не будемо? Будемо вам? Ви ну, предлагаю... предлагаю... в суботу замечательно віддохнули. відповідально. Ну, за... ну, ми, предлагаємо... ми предлагаємо вам уничтожити, що є стираж. и э, перейти в правовое поле. Если вы этого не делаете, мы оставляем за собой право завтра подать оскарживание Нет, в ЦВК не и прокуратура. Можно, и прокуратуру. А можно Ребята, Петру слово, можно, пожалуйста. Давайте у нас есть в любом случае компромиссное решение. Пересчитывать окей. В любом сша? случае, вопрос пересчета в полномочиях счетной комиссии. В любом случае. Почему, как крайний вариант какого-то уже конструктивного решения, потому что жалобы и все остальное прочее, мы устали, вы устали. В 9 утра вы сполкаете с заседание территориальной комиссии, рассматриваете подания пар и других участников процесса, выносите новую постанову, это в ваших полномочиях о введении дополнительных членов в контрольную комиссию. И дальше члены других участников процесса вместе с теми, которые уже есть, продолжают контрольные функции в ходе печати этих бюллетеней это единственное возможное конструктивное решение, которое есть, потому что, хорошо, зас... да. потому Если что заседание которое состоится в 4 вы же нам лжете в 4 часа, я всем объясняю, состоится заседание, на котором все то что Николай Николаевич напечатает не уничтожат будет принято ТВК и роздано районной комиссии а наша милая да, пани да. лжет нам в глаза и именно такую цель преследуют Если... лучше мы пересчитаем и наши представители увидят, что хотя бы остальная часть бюллетеня распечатана правильно, чем этого не состоится. Я предлагаю, то есть чем вас, вас не устраивает вас, это решение? У вас есть понять. право, если нам позвонит э -э Николай Николаевич... Не вмешиваясь в процесс ну, Я человек. не хочу права, которым не позвонит Николай Николаевич а -а -а. Николай Николаевич простой Нет, исполнитель э -э да, он такой же. А у меня есть право Нет, Как у, у кандидата про на, э -э А я еще раз говорю Вы обязаны обеспечить Мое право И дру право других субъектов. участников И субъектов избирательного процесса Кандидатам. И Николай Николаевич здесь ни при чем Абсолютно. Причем только вы и Больше я при предлагаю нет. вам прийти на компромиссное решение. Или вы думаете, мы здесь, досидев до трех ночи, вот таким составом, разойдемся? который постоянно обновляет, разойдемся? разойдемся? Или вы думаете, вы вот нам поездите по ушам, и мы оставим это все в покое? Вы ведете к срыву выборов, конкретно вы, лично, нарушая закон, незаконно проводя... Или пытаясь провести заседание ТВК, не по месту ТВК, находясь в здании и не желая из него выезжать, в котором откровенно идет агитация оппозиционного блока, закрывая глаза на то, что в здании, где находится помещение ТВК, идет подкуп избирателя со стороны той же корпорации, выдвинутой, которому принадлежит типография. Вы думаете, город это стерпит? Вы реально думаете? Вы кого хотите здесь испугать? Ну, вот этих и мальчиков или вот этих всех ребят, которые ездили к этим мальчикам. У вас есть это право, если вы хотите наблюдать процесс печати бюллетеней. Пожалуйста, православ. Каким образом вы его обеспечите? Мне интересно, да, каким да, образом да, закона да, вы его обеспечите? Завтра, От первого бюллетеня. Завтра. Да, да, первого, первого Завтра в 16.00. От первого 16 вы, вы срываете вы выборы, вы в, выборы вы в, в городе Мариуполе. Мы это официально заявляем. Вы срываете выборы в городе Мариуполь. может быть, будет конструктивным решением то, что будет открытие уголовных производств по факту незаконного. Печатание бюллетеней и вообще ведение избирательного процесса и в конце концов срыв выборов. Зачем они нам такие нужны? Что мы будем отслеживать? Уже после того, как Это уголовно наказуемое деяние. Напоминаю, еще раз. Нет, срыв выборов будет автоматически, если будет открыто уголовное производство. По факту неправомерных действий.